И очень важно, с какой частотой происходят эти удары, с какой частотой происходит это колебание. Удар это в принципе механическое воздействие. Вот, у вас у колебаться будут ткани, и <coughs> вот это струживание, оно, э, ну, целый ряд таких механизмов запускает, В частности, дренаж, э, активизация тоже людей. Желательно, вот все эти активные замечательные сыворотки дополнительно. как не кожу. Но вы таким образом можете использовать ее каждый день. Утром. Утром. Именно утром. Потому что зарядка, массаж, все это желательно утром. Здесь целый ряд компонентов, которые позволят вам красиво выглядеть. Вот сейчас я вот эта щеточка, которая мы очищали, она выравнивает кожу. Потом, например, с красная Делаете вот этот вот массажик. Обрабатываете. Как обрабатываете? Ну, я можу зараз показувати. При копорові готов? Наколочика робиться. Ну, не Ча, треба, щоб це йшло в м'якій ткані. Ви опору робите на кістку. Ось кістка у вас. Ось, на кістку. І так вона у вас іде. Вот так на глаз, а вот так. Чтобы да? Чтобы четко на кость. И таким трошечки ну, на глаз. Да, прям пойдет. Не задерживаемся, да? Вообще? Нет, тут задерживаться. Ну, и спешить тут тоже нет. А вот тут медленно. Задержка не, не навредит. Ну. Да. Просто... Но, ты, вы не можете регулировать его температуру. У, -у, -у. у него здесь легкая, приятная теплота. Горячести тут нет. <свят> как, <какой у> <свят> Обратим внимание, как э, работаем с верхней пластинцы века. Это по новейшему веку тоже? Да, по новейшему веку. Очень даже хороший результат. Супер. Подняли века, да? И пошли. 30 раз. 30 раз так, 30 раз там. Поднимаем века и вот поднимаем. Вот сыворотка там коллагена, с коллагеном, вот она прям поднимет века. Это может быть кожа да. да. На видному. на мужчину, да. на вид на ту кожу да? Да. Нет, утро, все на рано. Конечно. Вот у меня как стоит, видите? Он. Вот так, вот так. Понимаете, тут еще пользуетесь ли вы ботулотоксином. Если вы ботулотоксином не пользуетесь, сможете с лбом работать. Но если у вас ботулотоксин стоит, учтите, вы э, тут очень активно идти, быстренько восстановится проводимость. Поэтому если стоит ботокс, то не трогайте лоб. 45 градусов. Да, там хозяйство. А я бы сказала, кнопочкой вперед. Думаю,